Всем привет. Вот сейчас ложусь спать. Оставлю камеру вот сюда. Ребят, ну вы не боитесь, я скоро проснусь. Так, что же мне такое взять? Колонку. Ребят, знаете почему ночь? Потому что на улице темно, а завтра будет день. Я проснусь скоро. Все, ребят, спокойной ночи. Если шеф убийца будет, ну какие-то там звуки будут, ребят, ставьте вот такое количество лайков. Инка, ставь лайк. Все, ребят, спокойной ночи. Япония, спокойной ночи. Хозяин, спокойной ночи. Панакота, спокойной ночи. Перекреститься. Фу, чего отсюда? Какого ты хуя прешься на мокрое?
Что это за шум? Мне кажется, или какой-то грохот. Какого грохота не было? Не было. Ребят, давайте я на всякий случай камеру оставлю. Если придет, я выключу камеру. Если не придет, если не придет, я выключу. Что это вообще было? Капец. Ребят, я не могу уснуть. Капец. Капец вообще, ребятка. Ладно, ребят, буду заканчивать. Ставьте лайки, подписку на канал. Нажимайте на колокольчик. Инга, поставь лайк, пожалуйста. Завтра все вам расскажу. Все, ребят, всем пока.